Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Александр Ролот. Кто придумал Новый год? Загадка. 4-й месяц 7208 года от сотворения мира. Царский дворец на реке Яузе. Правитель огромной страны был хмур и зол. Концом отороченного золотой нитью парчевого халата и своим дыханием пытался отогреть маленькое заиндевевшее окошко. Получалось плохо. «Прошка, хоть сюды!» — кликнул дежурного дьяка из посольского приказа. Через минуту стражники втолкнули в палату заспанного человека со всклокоченной шевелюрой. «Опять дрых на службе, негодник! Вот отправлю тебя с посольством к басурманам. Там прочувствуешь всю прелесть городской службы!» Государь поднес к лицу дьяка кулак. «Отвечай своему повелителю, немедля! Почему мы Новый год справляем отлично от стран европейских?» «Так они же от Рождества Христова, а мы по старинке, от сотворения мира». «То ведомо мне, почему не в один день? У нас осенью, в сентябре, а у них зимой». «Осенью он уже приятней? Урожай собрали, амбары полные, да и девки на выданье готовые. Вот и Новый год, и свадебки разум народ православный по всей стране великой празднует». «Верно глаголишь, но далее так поступать не можно, потому как путаница с иноземными документами получается. У них один год, а у нас совсем иной. Ступай за тумбу, пиши указы царские. Отныне Новый год будем праздновать, как весь цивилизованный мир, 1 января. И через 3 дня в России-матушке наступит 1700 год от Рождества Христова. Уразумел? Дважды повторять не стану». «Царь-батюшка, а где же нынче снопы из спелых пшеничных колосьев люду простому раздобыть, а?» Дьяк поклонился царю в пояс. «Извини, отец родной, за дерзость, но ведь людишки-то не поймут. Ой, беда будет, ей-богу, ведь 4 месяца назад праздновали уже. Как же это? 2-й раз за год?» «Не гневи царя! Гулять не работать! Какая же в том беда, когда самодержавец своим указом всем своим подданным радоваться повелевает, а? Ты мне еще стародавние времена припомни, олух царя небесного. Тогда Новый год и вовсе по весне справляли, дерево вишни наряжали. Ничего, после крещения про деревце позабыли. Так мы указом царским напомним. Пиши следующий. Новый год праздновать повелеваю шумно, с огнем русским и фейерверками заморскими. Ибо праздник сей громкий, во всеуслышание, а украшать дома велю ветками елочными, сосновыми да еловыми лапами. И недорого, и любо красиво. Пусть хоть один день-денечек у нас на Руси на просвещенную Европу похож станет. Сколько у нас на складах воинских салютов имеется, знаешь?» Дьяк почесал гусиным пером затылок. «Однако много. Я давеча перепись вел, так насчитал 15 стеллажей с коробами, и в каждом по 1000 будет.
Тогда пиши следующий указ. Повелеваю все это выпустить в небо, дабы народ русский навсегда запомнил праздник Нового года от даты рождения нашего Иисуса Христа. При этих словах монарх истово перекрестился. Такое дело затеваем, дьяк, невиданное на Руси. Потомки мои из года в год только и смогут, что повторять мною содеянное. Опять же, фейерверки завсегда приучают подданных к военному пламени. А это богоугодное дело, к которому привыкнут в скорости, и вражеского огня более бояться не будут. Столетия спустя в России впервые в мире изобрели цветной фейерверк – зеленый. Праздничным огнем рисовали в небе фигуры, писали слова. В наше время такое не удается даже самым именитым мастерам огненных шоу. Лазером у них, конечно, получается, а вот салютами никак. Вот, собственно, и все, что я хотел поведать в этом коротеньком рассказе. «Позвольте», — Спросит дотошный читатель. а где же загадка? У тебя в названии это слово присутствует. Изволь, загадывай. Твое слово для меня – закон. В таком случае ответь мне и всем. А как же звали-величали того правителя, который взял, да и отменил многовековую традицию? Сделал царский подарок народу русскому. Главный праздник года – Новый год. Свои отгадки пишите в комментариях под видео. Текст читала Светлана Малинок. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.